Это который сушина. Дай-ка я сам. Так, ну чем выбить-то здесь? Так, я это поснимаю немножко. Так, зрителям. Ну, я думаю, кто из таежников-то и так знают, что после зимы, тем более вот мы сейчас шли, еще дождь лил. Вчера дождь, блин, да, этот полвечера, елки-палки, колошматил. Ну, тайга сырая. Тайга сырая, еще после зимы тут вон все сырое. Вот где она тут была? Лежачая елка, которая лежит на земле. Это, как я показываю, способы, как веточками разжечь огонь. Вот это, которая лежит елочка, видите, она не ломается. Вот она гнется. Ну, сейчас понятно, она отломилась уже, загнила. А так она вот она, пружинистая, видите. Она сырая, зажигалка ее распалить не получится. Вот. Поэтому всегда ищем либо живая, когда стоит, либо уже сушина. На живых всегда есть вот такие веточки. Ну, смотрите они. Вот как они легко ломаются. Щелкают аж. Щелкают. Вот этими веточками всегда, даже после дождя, во время дождя, после зимы, в сырой тайге, всегда можно разжечь костер. О, старый стал, с ногой с этой. Так, если даже не получается у вас по какой-то причине разжечь костер, всегда можно найти похожую пихту. Или любое другое дерево, где вот есть смола. Какая-никакая. Все, кусочек там сорвали элементарно. Смолы. Сюда в ветке раз ее прилепили. Получше, чтобы не упало, потому что наплавиться-то начнет, капать будет вниз. Все. Зажигалка, ты чё подводишь меня? Все, грубо говоря. Вот этот пучок уже сейчас разгорится. Все. Или не сейчас. Как там, Руслан? Брак получился. Ну ладно, бывает, не с первого раза там зажигать. Просто зажигалка, видите, ветер что-то. Ладно, давайте я с этой стороны встану. Все, вот оно загорелось. И все, и такие же веточки, грубо говоря, подкидываем. Видите, смола. Смола, вот она. Зашипела, вот это она, грубо говоря, сейчас горит. Может, сейчас потухнет, я не знаю, конечно. Да нет, уже все, уже разгорелись ветки. Все, и это дело уже непосредственно с помощью этого разжигаем костер. У нас костер горит. Это я так для наглядности, грубо говоря, показал. Все, разгораются эти сухие веточки. Потом уже можно вот эти сырые подкидывать. Сгорит все здесь потом. Когда уже жар, угли наберутся. И... зажигалку хоть новенькую он обмаслал. Ладно, все, то что уже на 4 минуты всякой хрени наснимал.